Прыжки через костер – это классика очищения. Раньше, когда в селах, вот особенно весной, сжигали чучело масленицы и тоже же жгли костры, скотину, ты же его не заставишь через костер прыгнуть. Ну, оно же будет упираться, орать, убегать и все на свете. Делали очень просто. Разжигали огненный коридор из старых подстилок, которые были там у скота, из старых бревен каких-то, которые надо заменить в хлеву, крыши, заборы, вот эти тыны, из небольших веток. То есть, что используется и что уже сгнило, что оно не годится, но из чего можно сложить костер, то, что будет гореть. Делали даже не 2 костра, делали огненный коридор. То есть костров делали несколько. И через этот коридор проводили скотину. Проводили скотину, это была прекрасная практика очищения. У славян, у древних славян был такой обычай, когда человек возвращался из дальних странствий, даже купец, когда он там ездил куда-то, там что-то продавал, привозил домой в свое селение, его не пускали к семье сразу, его вообще в селение не пускали. Его где-то оставляли отдельно, там, какой-то специальный дом для этого предназначенный. И вот для него от крыльца этого дома разжигался целый огненный коридор. И человек проходил по этому коридору, и особенно если он приезжал из каких-то неблагополучных краев, там, где там какие-нибудь болезни были. Ну, предки были не дураки. То есть не умеем дезинфицировать, хотя, кстати, дезинфицировать они умели. Они даже знали, что такое антибиотик. Как бы это ни было, как бы это странно ни звучало. Так вот, когда он приезжал из каких-то неблагополучных краев, или у него дорога была очень неблагополучная, ну знаете, мало ли там что случалось, он заболел в дороге, там его ограбили, встречался с какими-то очень неприятными людьми, были отвратительные ситуации, но он таки добрался до дома, он таки приехал. Вот для него устраивали этот коридор, и проходя по нему, по этому коридору, по мере прохождения, он снимал с себя одежду и бросал в эти костры. То есть вот шапка, там вот рукавицы, вот кафтан, вот рубашка, вот штаны, он оставался в исподнем. Иногда он снимал с себя все. И последний костры он проходил полностью обнаженным. То есть он очищался, как говорится, как мать родила. До полного состояния, скажем так, обнуления вообще всего. И считалось, что человек вот прошел через очищение, и теперь он может вполне быть нормальным членом общины и ничего не принесет вредного ни физически, ни энергетически, ни своей семье, ни сородичам, ни соседям. Я это к чему говорю? Прыжки через костер – это очень хорошо. Но, в принципе, не очень эффективно. Потому что прыжок через костер – это мгновение, ну, скажем так, да. Поэтому, если вы решили работать с костром, понятно, что носить вокруг себя костер не получится. Ну, поэтому люди ходят вокруг костра. И не просто ходят. Движение вокруг костра, опять же, по движению Солнца, и кружение вокруг собственной оси. То есть человек вот таким вот образом, как бы спиралью, вот такой вот, постоянной, ходит вокруг костра. И таким образом он очищается. Причем он очищается очень равномерно. И не только очищается, он напитывается энергией костра, энергией огня, если он для себя ставит это целью.